Здравствуйте всем. Вы в курсе, у Ravon X3 есть такая болезнь, когда в скорости 60-70 вы провисаете, у нее с боку такой свист выходит. Причина еще никто не нашел. Некоторые говорят, что сбоку надо что-нибудь прикрепить. А я вот нашел. Когда вы откроете машину, откроете дверь и стекло спускайте, а вот оттуда такой большой щель есть. Видно, да? Вот это щель. Если вы его вот это закроете с чем-то, а вот этот свист пропадет.